Друзья, всем доброго времени суток. 16 декабря 2023 года. Субботний день у нас. Время 15:30. И не поверите, на термометре в машине показывает 0,5 градусов тепла. Вот, наконец, и зима пришла в Анапу, в Витязево. По улице Черноморской еду. Прямо по Раллия, направо на Южный проспект поеду. Пришла зима, наконец, бесснежная, но с холодным ветром. Друзья, холодный ветер и температура, конечно, не балует. А у меня мысль ехать в этот, как говорится, хотел сказать морозный день, но он не морозный, прохладный день. Поехать попроведывать Сухогруз, что с ним, как он, готов ли встречать Новый год. Интересно, будут ли его украшать к Новому году. Это всех больше всего сейчас волнует именно Сухогрузик. Вот, поворачиваем на Мира. Мимо спорткомплекса и прямо, кому локация интересна, по улице Мира до Дюн-Бархан доезжаете, и там уже пешочком и прям к Сухогрузу выходите. Посмотрим, много ли народу там сегодня. Ну, видите, такой день холодный, поэтому не удивлюсь, если там никого практически не будет. Хотя выходной день, должны люди прогуливаться, гулять. Посмотрим. Ну и вот, собственно, уже конец улицы Мира. Прямо уже видите дюны и барханы. И вот на пересечении с улицей Скифской, которая прямо идет вдоль Дюн-Бархан, где-то надо парковать машину. Ну, смотрите, машин, тем не менее, много, поэтому я думаю, люди есть на Сухогрузе. Сухогруз никогда не будет один. Вот такой я делаю вывод. Машины, люди идут, прям ледяной ветер. Пойду здесь подальше от ветра и потом уже сверну налево. Машины едут, ползут к Сухогрузу. К нему не зарастет народная тропа. Природа нам воздвигла памятник нерукотворный. Видите, народ идет, тут все перепахана дорожка и машинами, и людьми. Один мой знакомый сравнил, точнее даже друг, сравнил Сухогруз с Авророй в Питере, что типа уже встал навечно здесь. Ну, посмотрим, план, война покажет, что будет летом. Вот что интересно, до лета. Что Новый год он встретит здесь, это уже однозначно. Кстати, в Анапе открылись фестиваль «Зимуй в Анапе». На центральном пляже обширная лаунж-зона открылась с различными инсталляциями, фотозонами, лавочками. То есть через пару дней я сделаю обзор и покажу, что есть. Уже и елки зажглись на Театральной площади, ну, везде по Анапе. Официально все зажгли. Море сегодня спокойное, так как ветер дует в спину. Я иду к морю, то есть с берега на море, поэтому никаких, соответственно, и волн нет. Вот такого цвета у нас сегодня море. Уже зажглись лампочки, фонари на Сухогрузе. Народ идет. Друзья, на этом я свой кратенький обзор пляжа по улице Мира, Витязева и Сухогруза заканчиваю. Очень уж холодный ветер, тут прямо у моря, прям руки коченеют. Вот видите, все в капюшонах, но тем не менее идут, фотографируются, все довольны. Руки реально прям мерзнут. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал, дальше будет больше интереснее. Всем пока-пока, чао.